Друзья, всем привет! У нас вот такой вот день. Хотелось бы, чтобы вин на Новый Рик. Такие же снег падает. Бачите, ветра не мая заголи. Классно. Хотел Всім подякувати за те, що оставляє дуже корисні коментарі, дуже багато коментарів це мотивує мене. Дуже мотивує робити, показувати щось, щось цікаве. У нас правда ці дні погода. Особо не особо вдається, і майже тиждень то мінус 20 було вночі, день потепліше, ну так, праця трошки зупинилась, тому такі однотипові відео не хочеться знімати. Окей, друзі. Я рад всіх знову бачити. Небольшая перерва, ну це із-за погоди, і за того мороза, який був, тобто нічого не мог зробити, але трошки зняв, поділився своїми думками. Бажаю всім приємного просмотру, дуже вдячний, що ви підписуєтесь, ділитесь цим каналом, ну і підтримуйте мене, щоб я далі знімав корисне, цікаве відео. с этим окружением в горах, которые тут есть. Так, початок росту моего Кракена, я буду его называть Кракен. Пиролизный котел по имени Кракен. А сейчас у меня девятая часа, 9.21, майже пиво Наверху бочки 30 градусов, на из бочки 28 плюс-минус, что показывает датчик 26. Ну все, закинул для росполу. И наблюдаем, с какой швидкостью вин будет уже нагреваться раздельный коллектор воздуху первичный, вторичный. Регулировка вторички. Зараз на максимуме стоит. Ну, смотрим. 9.21 зараз. До речи, сегодня такой день. Солнышко майже нема. Будем запускать генератор. 17 ватт падает. Зараз покажу, що відбувається на вулиці все затянуто чуть панельки присипало не, не так щоб дуже багато але якийсь сантиметр є і зараз покажу як я запускаю генератор Значит, Я подключаю его к моряжи сюда, до своего инвертора. Включаю старт, кнопка. Запускать будем с кнопки. До речи вот то, что я ремонтовал, фланец этот. Сейчас дуже гарно тримается, ничего не болтается. Ну что в тот раз он болтался и от вибрации разбил, разломал там все. Вот и вот так вот он выходит уже на улице все зараз его запускаем включаем переключил я на бензин и все кнопка старт зараз он лежа мене. И вот тут вот выведена труба. Якось, якось так. Сейчас посмотрим, что у меня на старте на трубе. Бачите, это как распаливается КТЛ. потом этот дым будет потихоньку пропадать. То есть вот так вот, бачите. Ну, труба еще холодная. Ну, как так. Идем далее. Сейчас может быть трошки шумно. Вот. 2,91, 2,9, почти 3 киловатта падает с генератора. загрев продолжается 200 мэн на выхлопных газов 65 на подаче на трубе заворотный э, вернее смешивальный клапан стоит на 56 вот на бочке 40 температура 941 Так, відбувається горіння. Зараз догружати е, э, трошки оцих дров і хочу з тирси закинути. Так, ну що, на котлі зараз 50 подача 63 208 у мене. На топочных газов зараз побачимо как мой кракен горит вот такая вот у него со вторичкой ренья это он я рахую еще разжигается Видите? но ну, ему походу дуже подобается После этого мы загрузим эти дрова, а начинает разжигаться. Так, ладно, поехали далее. Так, зараз запустил генератор. Хочу показать как кракен работает. 227 сейчас топочные газы температура видимо вот чуть-чуть накинул только что пыхнул, только что пыхнул дымом это скорее всего тот шмат мокрых опилок которые посередине такой кинул кубик а взагали вот оно видите дыма вообще вот не видно от слова совсем так что если еще классные дрова, это вообще просто песня. Вот так вот он просто в горячий воздух идет и все сырое подкидывает, оно загасает, бух, может что-то там. Но если сухарь у вас, вообще капец. Горит, вот, как будто не горит. Так, длинный перерыв, трошки, пусть он там наби, на, прогорает, на, нагревает. В приложении посмотрю и вам покажу, как котел набирает. Так, зараз мы про компьютера. Тут видно, что скорость вентилятора в первичной камере 15. 236 градусов у меня на топочных газах ну температура топочных газов 68 на подаче с котла тут затримка здесь 10 минут вот 28 уже на низу на низу бочки попробуем сейчас загрузить данные по графику это вот нарежьте как еще видно это вчера как бывалось горение и вот тут вот, сейчас попробуем его, еще не дошло, ну вот тут видно как оно все распочиналось, 9.17, сейчас 10.06, значит было на низу, это синяя это температура на подаче скотла, красная это температура в самой бочке, я сейчас навожу на синюю, и котел у меня при старте был 21,78, то есть 22 градуса. Распочал в 9.17, потом в 9.48 у меня уже был 67 майже 70 градусов на подаче, и у меня тут вот я просто бачу, падение идет. Здесь на 55 срабатывает у меня переключение на великий кола, и идет подмес. Соответственно, вот он дошел отсюда, 67, и пошел потихоньку, вот провалился, пошла циркуляция. И потом потихоньку вот он сам себя начинает нагревать. А в цей час в бочке было 26, когда я стартанул, 21,78, 26 внизу бочки. И зараз 27,74. Тобто почти 2 градуса за годину я добавил внизу бочки. Но вверх уже у меня нету датчика температуры верха бочки. Ну там уже где-то под 65-67, может даже и больше, зараз. Переключаюсь обратно на общие данные. Потужность вентилятора упала автоматически. Видите? Потому что град топочный газы я поставил 240 максимально. и сам контроллер уже регулирует. То есть, если температура изменяется, он увеличивает температуру наддува. Температура надува 15%. процентов. Ну, я думаю, что можно, когда уже нагрею трошки вверх бочки, я потом изменяю там до 5, я рублю, до 4 даже. И он растягивает уже всю топку. То есть, я специально зараз подкинув тырсу она даст большую температуру я нагрею бочку а потом великими дровами которые такие крупные я уже сменьшу оберты вентилятора и пущу его на пироли с такого дуже медленного горения и все и буду компенсировать уже потерю своего тепла с дому и дальше продолжу и нагрев бочки так поехали далее 10 26. Я смотрю, что температура топковых газов начинает падать. Значит, выгорают дровишки. На котле вверху 70. 30 середина. И низ 31. Так, зараз немножко кину вот этих дров и засыплю еще тырсы. Включаем вентилятор улучшим всю систему открываем чтобы она немножко проветрилась пыхнула, как в 21 серии и не спеша открываем дуже павильно и смотрим ага все там образовалась грань дачты все красиво и сейчас чисто символически ложим парочку одну две и засыпаем тирсе так и запускаем опять ракина может быть это я потом догружу так Так. Включаем. И по будем его закрывать. Так, 10% у меня тужность. Даю ему немножко разгореться. Я уже по звуку знаю, кого там оно гупает. уже загорелась и потухло сейчас может пыхнуть но я уже до конца не закрываю цю заслонку потому что если сильно закрыто и потухло газ собирается <какляється>, может зажечься и гупнет а если чуть-чуть приоткрываешь оно даже если загасло оно в трубу уходит, разжигает тирсу или там что там есть. И как бы набирает температуру. Сейчас. О, оно загорается. Я сейчас покажу, как оно загорелось. Потом начинает типа зажигаться и так. То гаснет, то зажигается. Вот, видите, открыл, оно шкно. Так чуть-чуть не полностью закрыты чтобы он и разжигался, и вниз, как говорится, прожигался в две стороны. Вот это вот его режим разжигания. Если сейчас его закрыть, он зажгется, но может потухнуть. Так, пускай разгорается. 190. обычно открываю больше заслонку, оно его прожаривает хорошо, и потом закрываю. Зараз идет дым, надо дать ему на вот так почти закрытом поработать, чтобы он набрал температуру. Окей, включимся уже, когда я его запущу. Ну, стрессанул трошки, но сподеваюсь, что лавровый листик будет жить. Так, друзья, выдалась такая чудовая погода. Я вас приветствую. Зараз черговое видео публикую. До меня опять приходила коза. Ой, я не могу, ну пусть кушает. Так, в этом видео я сегодня хочу показать, кто до меня приехал. И трошки рассказать, что я роблю. Вот. Поделиться с вами эмоциями, мыслями, думками. Да зима заканчивается и сейчас начинается весна и дуже меняется настрой настрой у всех у всех нас, бо дуже богато сонечка, и это влияет на наш нашу гормональную систему, эмоции, сподиваясь, что мы не будем его себе портить поганими думками. Я думаю, все будет доброе. Я бажаю, бажаю того, чтобы так и было. Потому что наша Украина это необычайный климат. Дуже великим возможности с точки зрения экономики. Нам просто треба более разумные подходы, более современные, более современные технологии и больше людей с образованием, с добрыми, чистыми думками. Я думаю, мы сможем вытянуть всю землю, всю страну до правильного напрямку. Сейчас я... да, идем, я вам покажу. Тут до мене приїхав, давайте, мабуть, зробимо сюрприз так, ідемо так, Ку-ку. Так. І так ви бачили, приїхали до мене, мої помічники Долго їх не бачив. Ну, зараз все продовжується. Ті ж справи, які я робив. Так, наш кракен. А кракен у нас працює. 65 на подаче что дуже цікаво, я взял э, тройник разделил на контроллер подал э, два контроля подключил два э, вентилятора зараз у меня первичка отделена от вторичкой все в соотношении сейчас вам покажу загрузку до топливного котла вот так она бывает. Автоматическая загрузка твердопаловного котла. Все, еще кидай. Поехали дальше. Давай быстрее, не трогай потом. Мы ее потом подправим. Давай докидывай дальше. Смотри под голову, чтобы не удариться. еще я подправлю дальше ну молодец. Или еще есть? Закрываем. Нижнюю, нижнюю возьми. Нижнюю. Верхнюю. Сначала закрути эту, а она зажмет вот эту. Так. На другую сторону по часовой. Давай. И зажимает видишь а когда зажмет до конца ты сможешь верхнюю давай И зажимает а ну попробуй еще чуть нижнюю дожми Нет, дожми нижнюю она еще ослабит нижнюю нижнюю еще двумя руками по, по часовой по часовой да вправо давай Оп. еще попробуй верхнюю пошла верхняя пошла молодец ты понял да все, теперь верхнюю зажимай так же. Да. Так, молодец. Это да, и нижнюю теперь дожми одинаково. Настал твой день, температура приемная, и буду прибирать отсюда территорию. Я нише уже тут был с корчевателем, вы бачили, ну вот будем ее потихоньку приводить в порядок. Вот эти столбчики, вся вот эта вот межа, забор цей, который, ну, майже, ну, тримает, но такое, там ветер подул, там mm -hmm. сгнил. Каждый год одно и то же, он снизу подгнивает, его разбирают, каждый год одно и то же самое. Я не хочу этим заниматься, такой дурной справой. значит сгнило и потом опять просаживается ниже, один раз сделать и не знаю, на несколько десятков лет можно сделать все проще. Так привыкли так тут работать будем делать либо без него, либо что-то, то, что имеет ну, сенс тримати эти стопчики. Дуже хороший день, неймовірний. Так, поехали, друзья. Да, мы сейчас будем забирать. Это мой помощник один. Мой помощник второй. Ну что, оставляем для подписчиков таймлапс. Пусть будем, будем таймлапс снимать. Хотя... что то меня здесь ждет. Хэппи а -а -а. Ну, спасибо. Я хочу сказать тебе, ученик, я переключаюсь. Ну, все, пока.